Мой любимый уровень. Ну, гранила душ сложно тем, что реально по этих отравляльщиков, блин, по 30 штук на каждой локации, блин, стоит. И еще я, блин, из-за такого темного, ну, из-за того, что и так тут немножко темно. Еще и ни хрена не видно, блин, их. А слово, блин, ну так. Как сказать, не видно? Так. Ну, не видно, короче, их еще вдобавок. Ай, блин, ай-яй-яй. Сейчас меня заденет, походу. Ты че, и вовремя все кончается? Не, я вот туда вот в секреты лезть не буду, нахрен мне оно надо. Еще и, блин, метка какая. Еще и 10 призраков тут, блин. Сдохни ты уже, блин. А, блин, в оригинале вроде только на... где-то еще... То ли в оригинале, то ли... То ли где-то еще, я не помню. Короче, надо было на кольях только проходить. Блин, еще и вдвоем.
Давай уже. А, блин, что нас сейчас... Ай, блин, нос. Когда надо, появляются, когда не надо, блин, не появляются. Хотя хрен его знает. Может и залезть туда, не залезть, блин. Хотя как я же залезу, блин. Я уже не помню, где это было-то. Блин, пропоминался. Вы думаете, я помню? Почему не показывается портал? Странно. Ладно, вроде тут все равно ничего не это... Вроде бы как ничего не дают. Хотя, блин, в принципе. Где портал-то? Ладно, сейчас посмотрю. Я это снова сделал. Только что у меня со стенами, блин, стало? Где-то так должно быть. А, она и должна даваться, да? Окей. Это что-то нахрен? Да, вроде нормально все. Только подлагивает опять. Да, что-то есть такое. Не хрен. Не хрен лезть. Они сразу взрываются, да? Ладно, уж тогда пройдем. Чего уж теперь. Если я так сейчас швырну.
Если бы вот этот лес бы реально бы существовал, я бы вот приехал бы вот в этот домик и тут бы жил. Ну а чё бы и нет. Почему, как говорится, и нет.